Рязанский проспект. Следующая остановка – Ташкентский переулок. Удаленное пополнение карты «Тройка» доступно на валидаторах наземного транспорта. Пополните карту в приложениях «Московский транспорт» или «Метро Москвы». Нажмите боковую кнопку в валидаторе, приложите и удерживайте карту. Приятных поездок!
садилась в автобус, как раз он звонил. Я говорю, поликлиника, могли бы, кому могли бы. Ну, вообще, как в пространстве. Говорю, поликлиника на Самаркандке. Говорит, я не знаю, как тут поликлиника. Ну, на Самаркандке. Тогда да. Ну, да, да, да. Тогда и ухом прижалась, и что-то. Ну, все, я скоро там буду. Отключила. Ташкентский переулок. Бабушка у Жени. Господи, да. Ага. Следующая остановка Да ничего не метро будет, Юго-Восточная. При нормально. выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай, сообщайте водителю. Ну, я Пассажиры думаю, Таганско-Краснопресненской и Некрасовской линии метро. Акция «Время ранних» продлена до 31 марта. Каждое утро в рабочие дни выгодные поездки за полцены при оплате проезда картой «Тройка» или банковской картой. Подробности на mosmetro.ru. Метро Юго-Восточная. Следующая остановка – детская школа искусств имени Балакирева. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Детская школа искусств имени Балакирева. Следующая остановка – Ферганский проезд. Уважаемые пассажиры, при возникновении сложностей при оплате проезда телефоном через сервисы Apple Pay или Google Pay